Котенок Шмяк. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ой, Шмяк, смотри, это же мои собратья белки. О, сырник, это да, это здоровская такая белочка. Здоровский, белка, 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 белка. А ты знаешь, сырник, что едят белочки? Что, Шмяк, они едят? Они едят орешки. Ой, Шмяк, смотри, у меня как раз есть в сумочке грецкий орех. Это здорово, сырник. Я думаю, нужно белочку угостить. Ты прав, Шмяк. Бежим скорее к белочке. Топ-топ-топ-топ. На, белочка, держи орешек. Ого-го! Шмяк, смотри, она взяла орешек. Ого-го, как здорово, сырник. Ура-ура.